어, 777은 지금 메시지 흐름 중에 핵심적인 내용입니다. 777 — это основное послание, основное течение всех посланий. 많이 들었겠지만 이번 주 신학교 강의를 통해 여러분에게 조금 더 이해가 되고 적용이 되었으면 좋겠습니다. Вы часто слышите об этом, но я желаю, чтобы эти лекции вы могли еще глубже понять 777, чтобы вы могли их применить. 자, 이번 ма지막 시간 10강의 제목은 이정표를 이루는 기도의 결과입니다. А, Тема последней лекции — результат молитвы за достижение указателей. 하나님의 이정표란 정확한 언약인 그리스도와 하나님 나라와 성령 충만입니다. Точный завет, только Христос, Божье Царство, переполнение Святым Духом — это есть Божьи указатели. 그리고 이 이정표를 이루는 방법은 예배와 기도입니다. Как мы можем достичь Божьих указателей? Это богослужение и молитва, это есть метод. 그러면 여러분들이 이렇게 예배와 기도로 정확한 언약을 붙잡으면 어떻게 될까요? Когда вы возьметесь через богослужение и молитву за точный завет, что произойдет? 성령께서 인도하시고 역사하십니다. Святой Дух будет вести вас и действовать. 정확한 언약을 예배와 기도로 붙잡은 전도자들에게 성령께서 역사하셨던 사도행전의 4가지 증거를 이 시간 마지막으로 같이 나누겠습니다. Когда вы возьметесь за точный завет через богослужение и молитву, тогда вы увидите действие Святого Духа, которое произошло в книге Деяния. Это 4 момента, я желаю, бы вы взялись за них. 첫 번째로 환란은 새로운 시작이 될 것입니다. Первое, все скорби превратятся в новое начало. 사도행전 11장 19절에 보니까 스데반의 환란으로 인하여 흩어진 제자들이 안디옥 지역에 모인 자들도 있었습니다. Деяния 11:19 говорится, что ученики, которые рассеялись из-за мученической смерти Стефана, собрались в антиохийской церкви. 그들이 정확한 언약을 붙잡고 모여서 교회를 시작했는데 그 교회가 안디옥 교회입니다. Вот эти ученики, они взялись за точный завет, они собрались в церкви. Вот эта церковь, это антиохийская церковь. 환란으로 인하여 어려움에 놓였지만 정확한 언약을 붙잡은 그들에게 주의 손이 그들과 함께하고 주의 은혜가 보일 정도로 역사했습니다. Они находились в скорбях, но они держались за точный завет. Поэтому рука Господня всегда пребывала вместе с ними, и на них была видна Божья благодать. 주께서 구원받을 자들을 그곳에 계속 보내셨고요. И также говорится, что Господь постоянно прилагал спасаемых. 천하가 흉년이 들었던 어려운 시대였지만 안디옥 교회와 그 성도들에게 하나님은 빛의 경제 응답을 주셨습니다. И когда настал год, когда были большие трудности, Бог дал верующим церкви в Антиохии благословение в виде финансов света. 그래서 안디옥 교회가 마가다락방 교회에 후원을 할 정도로 하나님이 축복을 하셨습니다. Бог настолько благословил антиохийскую церковь, что антиохийская церковь начала спонсировать раннюю церковь. 이처럼 환란이 올 때, 문제, 어려움이 올 때, 들은 안디옥 교회처럼 정확한 언약을 붙잡기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы, когда приходят скорби, когда приходят трудности, чтобы вы держались за точный завет, подобно верующим антиохийской церкви. 하나님은 여러분의 환란이 새로운 시작이 되게 하실 것입니다. Потому что Бог непременно превратит все ваши скорби в новое начало. 자, 두 번째로 중요한 시작 전에 하나님의 확실한 응답부터 받을 것입니다. Второе, до того, как начнется новое, к вам придет точный ответ.
사도행전 13장에 보니까 안디옥 교회의 5명의 교사들이 최초의 선교를 놓고 정확한 언약 붙잡고 기도했습니다. Деяния 13 глава говорится, что 5 верующих собрались для того, чтобы помолиться, взявшись за точный завет, чтобы отправиться на миссионерство. 하나님은 그들 중에 바나바와 바울을 따로 세워서 선교사로 파송하라고 말씀하셨습니다. И Бог отделил Павла и Варнаву, чтобы отправить их на миссионерство. 그로 인해서 바나바와 바울은 가는 선교사가 되었고 안디옥 교회는 기도와 물질로 보내는 선교사가 되었습니다. Вот Павел и Варнава это стали миссионеры, они стали миссионерами, отправленными в церкви, и вот материально и молитва их поддерживала антиохийская церковь. 그리고 그들의 선교의 여정을 성령께서 인도하시고 역사하셨습니다. И в их миссионерском путешествии Святой Дух вел их и действовал. 이렇게 하나님의 확실한 응답부터 받고 시작했던 선교였기 때문에 그 선교는 로마 복음화까지 이어진 것입니다. Так как это миссионерство началось с того, что получили сначала точный ответ и пошли на миссионерство, то их миссионерство дошло до Рима. 이처럼 중요한 시작을 앞두고 있을 때 정확한 언약을 붙잡으면 하나님은 확실한 응답부터 주시고 성령으로 역사하실 것입니다. Поэтому до того, что-то начинать, до важного дела, если вы возьметесь за точный завет, тогда Бог будет вести вас, будет производить действия. 자, 세 번째로 문이 막히면 전환점을 맞이할 것입니다. И третье, тогда в вашей жизни произойдет поворотный момент перед запертыми дверями. 사도행전 16장 6절에 아시아로 가는 전도문이 막힌 바울은 그 자리에서 정확한 언약을 붙잡고 성령 인도 받도록 기도했습니다. Деяния 16 глава, когда Бог закрыл двери в Асию, Павел взялся за точный завет и вошел в молитву. 하나님은 바울에게 마게도냐로 가는 문을 열어주셨고 바울은 마게도냐 첫 성인 빌립보로 가게 되었습니다. Чтобы получать водительство. И тогда Бог открыл ему двери в Македонию, и Павел отправился в первый город Македонии, в Филиппы. 그 빌립보에서 바울은 복음을 듣기 원하는 루디아를 만나게 됐습니다. А в Филиппах Павел встретился с Лидией, которая желала услышать Божье Слово. 또 그곳에서 귀신 들려서 점치는 여종을 구원하고 치유하게 되었고요. Также там произошло спасение и исцеление бесноватой служанки. 감옥에 가게 됐지만 간수와 그의 가족이 예수님을 영접하여 빌립보 교회가 시작되었습니다. А потом, когда попали в темницу, через них темничный страж услышал благую весть. Таким образом была поставлена церковь в Филиппах. 이렇게 아시아 문이 막혔지만 그곳에서 정확한 언약 붙잡고 기도한 바울에게 하나님은 로마 복음화의 여정으로 이렇게 이끌어 주신 겁니다. Таким образом, несмотря на то, что двери в Асию были заперты, Павел взялся за точный завет и вошел в молитву. И таким образом Бог привел его до евангелизации Рима. 이렇게 여러분의 삶에 있어서 문이 막힐 때 여러분이 할 일은 정확한 언약을 붙잡고 성령께서 인도해달라고 기도하는 것입니다. И поэтому, когда в вашей жизни закрываются какие-то двери, возьмитесь за точный завет, войдите в молитву за то, чтобы получать водительство. 더 큰 응답을 준비하신 하나님께서 여러분들에게 전환점을 맞이하도록 하실 것입니다. А Бог приготовил для вас еще больше ответы, поэтому Бог непременно сделает так, чтобы в вашей жизни произошел поворотный момент. 자, 네 번째로 큰 응답 이전에 성령 충만을 얻게 될 것입니다. И четвертое, до того, как вы получите великие ответы, вы переполнитесь Святым Духом.
사도행전 19장에서 바울이 에베소로 갔습니다. Деяние 19 глава, Павел отправился в Эфес. 그곳에서 정확한 언약을 붙잡고 기도했습니다. Он держался там за точный завет и молился. 그때 마가다락방에 임했던 성령 충만을 받게 됐습니다. И да, он переполнился Святым Духом, который сошел на горницу Марка. 그게 이제 사도행전 19장 1절에서 7절 내용입니다. Деяние 19:1-7 говорится об этом. 그러자 에베소 지역에 하나님의 큰 응답이 오게 됐습니다. И в Эфесе к нему пришли большие ответы. 제자들을 따로 세우게 되었고 다 주의 말씀을 듣는 전도의 응답을 받게 됐습니다. Он отделил отдельно у учеников и получил ответ в виде того, что все слушали Божье Слово. 그리고 에베소에서 우상 숭배에 빠진 병든 자들이 고침을 받고 우상을 무너뜨렸습니다. Также больные люди, которые поклонялись идолам, исцелились и сокрушили идолов. 그리고 이 일 후에 이제 로마를 향한 하나님의 응답이 시작되었습니다. И именно с этого момента Павел получил ответ относительно евангелизации Рима. 이처럼 하나님은 큰 응답을 주시기 전에 먼저 성령 충만부터 주십니다. Таким образом, до того, как дать вам великие ответы, Бог переполняет вас Святым Духом. 하나님은 정확한 언약을 붙잡은 자에게 먼저 성령 충만부터 주시고 큰 응답을 주시는 겁니다. А сначала Бог переполняет Святым Духом тех людей, которые держатся за точный завет, а потом начинает давать великие ответы. 그래서 응답 중에 응답은 성령 충만 얻는 것이고 가장 먼저 받을 응답도 성령 충만을 얻는 것입니다. Поэтому самый наивысший ответ из ответов, это переполнение Святым Духом. 하나님은 정확한 언약을 붙잡은 여러분들에게 앞으로 이 중앙아시아의 큰 응답을 주실 것입니다. А тем людям, которые держатся за точный завет, Бог непременно даст великие ответы. 그 응답받을 여러분이기 때문에 먼저 무엇부터 받게 될 거냐면 성령 충만부터 하나님이 여러분에게 주실 것입니다. Непременно Бог переполнит вас Святым Духом, когда вы возьметесь за точный завет. 자, 이렇게 정확한 언약을 붙잡는 여러분들에게 환란은 새로운 시작이 될 것입니다. Для тех людей, которые держатся за точный завет, скорби станут новым началом. 또 정확한 언약을 붙잡은 여러분들에게 중요한 시작을 할 때 확실한 응답부터 받게 될 것입니다. Также сначала, до того, как начнется что-то новое, Бог даст вам ответы. 정확한 언약을 붙잡은 여러분들에게 문이 막히면 전환점이 될 것입니다. И когда вы увидите запертые двери, тогда Бог произведет в вашей жизни поворотный момент. 그리고 정확한 언약을 붙잡은 여러분들은 큰 응답 이전에 성령 충만부터 받게 될 것입니다. Вы будете переполняться Святым Духом до того, как получите великие ответы. 이 네 가지가 바로 하나님의 이정표를 이루는 기도의 결과로 받는 응답입니다. Вот это 4 ответа, которые вы получите в результате молитвы за достижение Божьих указателей. 하나님의 이정표인 정확한 언약, 갈보리산, 감람산, 마가다락방 언약 3가지와 이 4가지의 응답을 합쳐서 7이정표라고 하는 것입니다. Божий указатель – это точный завет, это Христос Божие Царство, переполнение Святым Духом. И когда вы за этот точный завет возьмете, тогда придут эти 4 ответа. А все вместе это есть 7 указателей. 그래서 7이정표를 이루는 기도란 모든 상황 가운데 정확한 언약 3가지를 붙잡으면 모든 상황 가운데 성령께서 4가지로 일하신다 이것입니다.
Поэтому что такое молитва за достижение 7 указателей? Когда вы возьметесь за точный завет, то есть это за 3 завета, тогда Бог Святым Духом будет давать вам 4 следующие ответа, а все вместе это есть 7 указателей. 사도행전의 전도자들처럼 여러분들이 정확한 언약을 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы, подобно благовестникам книги Деяния, вы могли взяться за точный завет. 그러면 안디옥과 또 아시아와 또 마게도냐와 로마의 성령께서 역사하신 성령은 여러분과 함께 하실 것입니다. Это Святой Дух, который действовал в Асии, в Македонии, в Риме, в Антиохии, тогда сойдет на вас. 그래서 모든 상황 가운데 성령의 인도와 성령 역사를 체험하도록 정확한 언약을 붙잡는 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы взялись за точный завет, чтобы во всех обстоятельствах вы могли держаться за него. 그래서 7이정표 메시지를 한 문장으로 말한다면 정확한 언약을 붙잡으면 성령께서 일하십니다. И если упорядочить вот все послание о 7 указателях в одном предложении, то можно сказать, что когда вы возьметесь за точный завет, тогда Бог будет действовать Святым Духом. 예배와 기도로 정확한 언약을 붙잡고 성령 인도와 성령 역사 속에 있는 전도자 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы взялись за точный завет через богослужение, чтобы вы могли увидеть Божье водительство и действие. 자, 이렇게 어제와 오늘 총 10시간을 통해서 777에 대한 강의를 나눴습니다. Вчера и сегодня мы с вами поделились 10 лекциями 777. 혹시 여러분들 중에 들은 강의들 중에 질문하고 싶은 것이나 어려운 거 있으면 1명이나 2명 정도 답변하고 마치면 좋을 것 같은데 혹시 질문 있으십니까? Может, у вас у кого-то есть вопросы или какие-то трудности в понимании? Можете, несколько человек можете задать вопросы или сказать, что вам было трудно. Есть вопросы? 예, 질문이 없어요. 표정들 보니까 다들 이해 잘 된 것 같아서 하나님께 영광을 돌립니다. Воздаю Богу славу, потому что я смотрю на ваши лица, и мне кажется, что вам все было понятно. 예, 그러면 저는 또 다음 학기 때 또 하나님이 주시는 주제 가지고 기도 속에서 또 여러분 만나도록 하겠습니다. В следующем семестре я тоже возьмусь за слово, за послание, которое даст мне, буду молиться, чтобы получать водительство. 그리고 끝으로 어제부터 오늘까지의 777을 제가 기도문으로 만든 요약된 기도문 있는데 그걸 제가 이후에 우리 따냐 전도사님께 보내드릴게요. 그럼 여러분이 그걸 번역을 해서 기도 한번 읽으면서 기도해보면 어제 오늘 말씀을 기도문으로 만든 정리가 잘 될 것 같습니다. Вчера и сегодня я передавал послание 777, и на основании этого послания написал содержание молитвы. Я отправлю Тане, она перейдет, потом вам отправит. 그래서 777 이것이 이번 주 강의로 끝이 아니고 앞으로 여러분의 기도로 이어지기를 주님의 이름으로 축원합니다. Я благословляю вас, чтобы вы не останавливались только на этих лекциях, но чтобы вы тоже в будущем постоянно находились в этом, молились за это. 기도하고 마치겠습니다. Молимся и закончим. 하나님, 우리 전도자들이 세계복음화의 정확한 흐름을 붙잡게 하여 주심을 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя за то, что все благовестники взялись в точности за течение всемирной евангелизации. 망대와 여정과 이정표를 누리는 기도에 도전하는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Сделать так, чтобы все благовестники могли бросить вызов в молитве 777. 그리하여 사도행전에 나온 전도자들이 받은 응답을
우리 중앙아시아 모든 전도자들이 동일하게 응답받게 하여 주시옵소서. Пусть все благовестники Центральной Азии получат такие же ответы, которые получили верующие книги Деяния. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 자, 감사합니다.